Ольга Маслова. Пусть будет мир. Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды. Матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите. Живите достойно, гибнет природа и гибнет планета. Ну неужели вам нравится это? Война – это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпан и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем нам сияет, а войн никогда не будет.